Привет, это окна двери, и сегодня мы расскажем, почему скрипят окна. Основной причиной является износ или деформация фурнитуры. Постоянное использование приводит к износу петель, замков и ручек. Также это может быть отсутствие или недостаток смазки на движущих элементах. Повышенное трение при движении створок увеличивает скрип. Еще парой причин может стать загрязнение механизмов, неправильная установка, дефекты материала или термическое расширение. Именно поэтому нужно следить и ухаживать за своими окнами. Ну а чтобы не ошибиться в их выборе и получить качественные изделия, вы можете обратиться к нам, все контакты в описании. Также приглашаем вас в наш телеграм-чат, где вы сможете задать вопросы профессионалам, а также что-то обсудить.